Добрый вечер. У нас сегодня в гостях Эмиль Асанов, специалист по компьютерной лингвистике. Вы создали, уже работают электронные словари несколько, да? Которыми люди пользуются. Да. Кыргызско-русский, русский-кыргызский и так далее. Да, давно. Давно. И сейчас занимаетесь алфавитом руническим кыргызским. Да. Потому что я могу сказать, что этим занимался, я интересовался этим очень давно. Особенно в 2004 году, когда я пришел работать в БГУ и возглавлял как раз вот это направление ИКТ, информационно-коммуникационные технологии, в системе как раз образования. И как раз были очень много таких вопросов, нерешенные именно в компьютерной сфере. Допустим, не хватало кыргызских шрифтов, не было проверки орфографии, вот это всего, чего у сейчас все есть. Теперь мы это уже не обращаем внимания, как будто это уже давно вроде было бы. Но был такой момент, что 20 лет назад это была большая проблема. Вот. И тогда, вот, кроме этого, эти вопросы решались по мере своих возможностей. Вот и заодно меня заинтересовали алфавиты. Какие разные алфавиты были у кыргызов, начиная по территории Кыргызстана и где раньше мы жили в Енисее. Меня это очень интересовало, и подумал я, у нас же был собственный алфавит. Почему мы говорим, что у нас алфавит, вообще язык, вообще мы, кыргызы, появились только в Советском Союзе в 1917 году? Стали людьми. Стали людьми, а до этого как будто нас не было. Вот и я хотел сказать, что такого не может быть. Мы такой народ, тем более у нас есть такие вещи, которые ни у кого нету, как монас, допустим. Если бы мы были бы народ, появившийся вчера, у нас не было бы монаса. Монас – это просто такая тысячелетняя история, скажем, в течение многих столетий тогда вещи могли только появиться, зародиться. Вот. Скажем, вот казахи, узбеки, туркмены, у них есть подобное, но называется кураглы, допустим. Вот. Тут еще один момент есть. Кюраглы или там Деде Коркут. Да. У многих народов есть, у кыргызов нет. Нету. А у них вот эти похожие эпосы есть, а нет монаса. Да. Это лишний раз говорит, что мы отдельный народ и имеем гораздо другое происхождение и более древний. Вот. Потому что эти народы появились буквально, скажем, 1000 лет назад. А мы уже до этого существовали и считали себя уже отдельным народом. И поэтому даже вот, скажем, енисейский период Кыргызстана, да, кыргызов, поэтому даже вот словари, скажем, наши рунические алфавиты, рунические вот эти записи называются не просто, там, говорят, енисейский вариант, да, скажем, да, а потом, когда пришли новый вариант, назывался уже орхонский. Орхон – это место, где в Западной Монголии такое местечко, если вода, река течет, Орхон. Селенгу впадает Да. И там вот жил народ, который потом стал себя называть тюрк, и потом это все пошло дальше. И вот Каганат и все такое. Они пошли на Запад, и в итоге вот это все стало развиваться, и все стали думать, что это орхонский язык, или не язык, а, скажем, алфавит или письмена. А на самом деле это был прототипом, был кыргызский, древнекыргызский, енисейский вариант. Он древнее. Да, древнее. Лет на 200 как минимум. И вот когда стали этим интересоваться, кыргызов никак нельзя было выкинуть, поэтому стали называть орхон-енисейская письменность. То есть орхон, то есть Енисей, вроде бы как-то нельзя выкинуть кыргызов, невозможно. Поэтому стали орхон-енисейская письменность. И поэтому, когда смотришь перечень словарей, там не словарей, а таких букв, да, то глифов все этих, да, они немножко отличаются. То есть сразу видно более архаические, это вот кыргызские, то есть, скажем, и енисейские. А вот эти вот более молодежные, хотел сказать, да, они более как-то позднее, более по-другому сделаны, да. И вот, скажем, енисейский вариант, да, считается самый древний, и к нему еще примыкает таласский вариант, который был в это же время примерно существовал, может быть, даже чуть раньше. И вот эти вот глифы, так называемые, то есть начертания, они более совпадают и более похожи друг на друга. А уже развитие этих глифов пошло уже дальше, в Селенгу, то есть туда уже Орхон. А расширение и движение в ту сторону, это уже благодаря туркам это пошло, древним туркам. Вот. И потом еще считать... То есть таласские и енисейские письмена
ближе, чем енисейские и орхонские. Так? Не-не-не. Нет? Енисейские и таласские из одного корня вышли, более древние. А уже- орхонские позднее. какие? Орхонский. Орхонские позже, на 200 лет примерно позже. И, соответственно, они просто воспроизвели это, стали этим заниматься, немножко видоизменили, и весь народ стал этим заниматься. Расстояние между Енисеем и Таласом гораздо больше, чем между Енисеем и Орхоном. Это примерно то же самое. Примерно так? Примерно. Ну, Орхон По-моему, чуть дальше. Орхон Нет, чуть Талас дальше. дальше, наверное. Нет, я говорю, От Енисея. от Енисея Талас чуть-чуть ближе, чем Орхон. Орхон чуть дальше. Так, да? Ну, немножко, не так уж сильно отличается. Но это означает, что кыргызы в это время были тоже в Таласе. Уже были. Поэтому, когда говорят, что вот древние кыргызы и современные кыргызы – это совсем разные народы, только одно название похоже, и все. Многие так и говорили. Все Современные кыргызские историки так и говорят. так и говорят. На самом деле был такой лингвист Тенишев Эдхам Рахимович. Он умер где-то в 2007 году. Он даже через это он перешагнуть не мог. Он сделал просто книжку, написал древний кыргызский язык. Да. Он мог дальше пройти, но он не мог это пройти дальше, потому что он как-то табу. Нельзя было говорить, что древний кыргызский язык и кыргызский современный имеют друг другу прямые отношения. Поэтому, когда говорят, что древний кыргызский язык – это другой язык, а современный кыргызский язык – это другой язык. Они отличаются друг от друга, только язык, только как бы это… То еще неизвестно, мы оттуда произошли или нет. Вот такой вопрос даже были в 60-е годы, 70-е годы. Вот Козласов такой был, который хотел сказать, что… И сын есть сейчас. Ну, сын-то, да, как Он тоже самое продвигает. Он продвигает, что кыргызы и древние кыргызы не имеют никакого отношения, Да. а вот кыргызы, древние кыргызы и хакасы – это одно и то же в течение стольких лет, примерно там Очень жить. надуманная теория. такая. Надуманная теория, скажем, да. Ну, к этому соглашаются многие, особенно в России. Собственные. И даже здесь, которые привыкли к этому. То есть по старым советским лекалам они продвигают свои идеи и не хотят понимать, что жизнь меняется. И, скажем, то, что было неизвестно сейчас, то есть тогда было неизвестно, оно сейчас стало известно. То есть появилось такое понятие, как генные исследования. Через, как это называется, гаплогруппы и так далее. И в итоге как раз это и говорит о том, что мы гораздо более ближе, как не одно и то же вот древние кыргызы. А вот находящиеся там немножко дальше находятся. Так что язык всегда можно выучить, а гены ты поменять никак не можешь. При всем желании не сможешь. Поэтому вот это и дает нам возможность говорить открыто, что мы имеем прямое происхождение из Енисейской долины с прямое отношение к древним кыргызам. А вот это и дало мне толчок сказать, вот письмена кыргызские древние, это имеет нам прямое отношение. Это имеет наше древнее, так сказать, то, что мы не должны это терять. Мы не должны это просто бросать и сказать, как-нибудь сами разберитесь. Мы сами должны этим Кто должен разбираться? Вот именно. Кто? Когда говорят енисейский, все понимают, что это кыргызы. И поэтому ни татары, ни казахи, ни узбеки не могут так сказать, что они имеют прямые отношения. Поэтому они к этому как-то уводят в сторону, начинают архонский, там что-то такое. А когда я говорю, вот я сказал, вот, алфавит Енисей называется. То есть это имеет прямое отношение к алфавиту, который существовал и использовался на территории Енисея. Вот. И поэтому, Какие века? начиная с VI века и до XII включительно. И он, До нашествия Чингисхана, да? да, и во время нашествия Чингисхана он тоже пользовался вплоть до XVI века включительно. Потому что Иринек писал воззвание туда, в Европу, то есть это в Москву, не Москву, Ленинград, тогда Петербург. Петербург. И даже до этого в Москву. Наверное, в Петербург, да. Он писал на этим письменам. Наверное, Московское царство было Да, тогда. да. Еще не было империи. Да. Но другое дело, там было пожар 2 раза, и вот эти вот было потеряно. Ага. Об этом только говорят, но нету свидетельства. Вот и все. На это есть, допустим, те же самые воеводы говорили, что они пишут на таком письме, таким письмом, которое мы не понимаем. Но есть толмач, который может это объяснить. То есть тогда и же этим пользовались, но пользовались как бы
какие-то отношения между людьми, между какими-то народами. Это как это международный вроде для него казался. И пользовались этим у себя обиходно. Вплоть до 16 века включительно. В 17 веке это стало постепенно уходить. В 18, когда последние кыргызы ушли, в 1703 году, это все ушло с ними вместе. И после этого уже об этом никто не помнил. А через 100 лет до этого, некто мистер Шмидт такой есть человек, который стал изучать и думать, чьи это письмена в конце концов. Стали изучать и в конце концов пришли, что это древний народ, который когда-то этим пользовался. А потом, когда стали изучать, что это, оказывается, древний кыргыз, которых в тот момент уже их не было. Естественно, для них уже стал непонятный народ, который когда-то был. Это наше. И поэтому, когда у нас есть такие же артефакты, которые в Таласе, говорит о том, что и тогда уже кыргызы были и пользовались такими же письменами. Можно ли сказать, что связаны были вот Да, это да. Инусинское и Талас? Да. Один народ. Ну, если посмотрите на карту, вот эта гряда гор, если идет, да, вот отсюда начиная, и вплоть до Алтая, да, это Тарбагатай там между... сплошная гряда гор. Кыргызы всегда жили вдоль гор. Сверху вниз, сверху вниз, сверху. Они где-то туда не уходили, на запад, на восток. То есть мы жили вдоль гряды гор или рядом примерно. Вот. Поэтому кыргызы живут в Кыргызстане, ну, там, Алтай, в ту сторону, и, допустим, Памир. в Таджикистане, Памир и так далее. Вот только вдоль гряды гор. И можно отсюда туда перейти вдоль гряды гор. Только в одном месте, только там где-то километров 20, между ними разница есть. Это когда проход есть в Китай. Вот это Тарбагатай, Джунгарские ворота. Джунгарские ворота. Вот только вот это 15-20 километров, потом опять идут, гряда гор идет. И так вот кыргызы кочевали вдоль гор туда-сюда. Вот и все. И поэтому говорят, что кыргызы те или кыргызы эти раньше, они всегда кочевали в ту или в другую сторону. Когда это прекратилось, пришел монгольское нашествие, тогда эти кыргызы и те кыргызы отделились друг с другом. И основная масса, которая сюда потом переселилась, та, которая осталась там, это и есть южные алтайцы. Вот и все. Хакасы тоже. Нет, Нет, южные хакасы алтайцы, другие, да? южные алтайцы. Вот. А хакасы — это данники кыргызов. Кыштымы. Кыштымы. Когда кыргызы ушли, 40 лет это место пустовало. И поэтому Россия, они просто как бы заставляли прийти на это место, потому что пустое место. А то вдруг, не дай бог, кыргызы придут, опять будет. 150 лет они с ними воевали вообще-то. И свою территорию никому не отдавали. Ну, так получилось, что кыргызы ушли. Под влиянием нескольких джунгара с одной стороны, Китай с другой стороны, Россия с другой стороны. Они все выдавили кыргызов, в итоге кыргызам пришлось уйти оттуда. Но у нас была другая территория. Куда можно уйти. Куда можно было уйти, а не просто ушел куда-то, непонятно. То есть они сюда пришли к своим родственникам и продолжали жить таким же образом, как жили всегда. То есть кочевали вдоль гор. Так оно и было. Поэтому, когда я занимался этими делами, вот я решил эти слова, не просто слова, а, скажем, письмена. На основании этих письмен, да, вот я даже вот хотел написать. Вот. Сначала что я делал? Я нашел максимально большое количество публикаций по этой теме. То есть рунические письмена именно не просто, потому что слово понятие руническое, оно такое непонятное. Потому что скажем так, на Западе есть такие рунические письмена. Скандинавские, их называется футарк. А здесь как-то разделять, но они просто похожи, поэтому их называют руническими. На самом деле это наши так называемые... Первое восприятие так назвали. Так назвали. Вот. И поэтому публикации, когда стали разделять, что это два разных алфавита, и два разных подхода, два разных народа, они стали потом их делить. Поэтому стали делить. Футарк стали называть, а вот древнеесейские письмена стали называть древнеесейские письмена. Так вот, сначала я выбрал большое количество публикаций и тем на эту тему, то есть, допустим, книги и так далее. Потом я выбрал самые достоверные из них, потому что писать-то много писали, а вот тех, на которых можно ссылаться и которым можно поверить. Вот таких тоже не так много. Потом я начал скачивать все тексты, какие более-менее похожие, скажем, или не похожие, конкретные, допустим, фотографии, научные какие-то комментарии и так далее, и так далее. Потом я собрал всю эту подборку для анализа. И потом стал смотреть, какие из них раньше появляются,
какие позже появляются, какие вообще они есть. И собрал свой, так сказать, глоссарий, так сказать, откуда сколько чего было и сколько букв бывало. И то я нашел... Букв, да. Знаков, да? Знаков. Ну, букв трудно назвать, на знаков, да. Потом анализ по начертанию и по совпадению. И тогда я пошел по начертанию и совпадению, я увидел, что енисейский вариант и таласский вариант, они вышли из одного источника. То есть одно и то же. А, скажем, тот вариант орхонский немножко отличается как продвижение вперед от того, что уже было. Потом вот есть вот понятие частотный словарь. По количеству попаданий в тексте ты узнаешь вот в кыргызском словаре, сколько в языке, допустим, слов попадает. Поэтому попадание ты можешь сказать, вот первое слово, допустим, столько-то процентов, второе процентов, столько процентов, и тогда рейтинг получаешь. По этому рейтингу ты изучаешь, какое слово действительно может быть по названию. И вот тогда по этому рейтингу я нашел, что вот это название становится А, вот это становится Б, вот это становится С и так далее, так далее. То есть математически. Потом я стал изучать, а что делают казахи на этот счет? Что делают татары на этот счет? Что делают узбеки на этот счет? И что делают турки на этот счет? Меня стало интересовать это дело. Так. И в итоге я, в принципе, нашел примерно одно и то же у татаров и у кыргызов. Что они примерно так же исследовали, примерно так же. 85-90% попаданий много получилось. То есть я иду правильным путем, получается. Если бы у меня совсем непонятно, тогда я подумал бы, кто-то нас не прав, или я, или он. А теперь, учитывая, что 85, практически 90% похожие или одно и то же, я пошел, что я, оказывается, я иду правильным путем. Но я пошел по пути именно частотный рейтинг. Они, может быть, по-другому это делали, но я нашел через частотный рейтинг. И в итоге потом я пришел к состоянию реконструирования самого алфавита. Вот я его сделал, вот он есть. Ну, там есть... Он называется Енисей, да? Енисей, да. Енисей, я его именно так назвал. А потом я сделал более простой вариант, так сказать, для сегодняшнего дня гораздо более удобней для перехода с латиницы или кириллицы на более древний вариант. Я сделал более простой вариант и назвал его Енисей Light. Более легкий вариант. В чем отличается легкость? Ну, допустим, то, что твердые и гласные слова, твердые буквы вместе с гласными, да, они по-разному пишутся, по-разному производятся. Мягкие по-другому. А здесь... К, да? Да. Но в итоге я сделал привел к общему состоянию, чтобы можно было использовать и то, и другое. Ну, это я уже сделал, так сказать. После этого я успокоился и подумал, ну, что теперь можно дальше делать? А дальше делать, если его пользовать, то есть необходимо создать клавиатурную раскладку, чтобы можно было... на Да. компьютере, да? То есть надо эти буквы вставить, на какие точки должно находиться это. Клавиши. Клавиши, да. И в итоге я нашел вот два варианта. Первое, да, так и называется, Енисей стандарт и Енисей лайт. Енисей стандарт, то, что вот, как вот считаю. Это раскладка клавиатуры, раскладка клавиатуры, да. Вот. Я вот так покажу, Да, раскладка клавиатуры. Вот это было вот в начале, это сам алфавит создается, а потом на основании этого алфавита создается потом уже раскладки клавиатур. Клавиатура это получается алфавит, адаптированный, тот древний алфавит кыргызский, адаптированный к сегодняшнему дню. К сегодняшнему дню, и вот тебе раскладка для того, чтобы этим можно было пользоваться. Вот дальше. Потом сама раскладка, в каком месте она должна соответствовать. Буквы К, Y, я уже просто по-русски, не по-русски, а по кириллице, чтобы было проще. Вот, чтобы можно было понять вот такой вариант и такой вариант. И у тебя есть раскладка, ты можешь пользоваться вместо нее и этой, но это как более простая, поэтому называется light. После этого я понял, что вот есть понятие так называемые знаки препинания. Да. Одно дело слово, а другое, когда пишешь, есть препинание. Да. То есть точка, запятая, точка, запятой и так далее. То есть я создал, что должны быть вот такие знаки препинания, чтобы они не мешали
да, понятию человеческому, чтобы, и чтобы было понятно, что это наш собственный. Вот такие точки и так далее, это было. Двоеточие большое, твердое, это разделение слов. В древности было, да? Древности. Большая точка. Между двумя словами ставили двоеточие, да? Двоеточие – это разделение слов. Угу. Вот, потому что, когда пишешь, ты же не поймешь, где раньше, где позже. Поэтому точка говорила, что это слово закончилось. А вот слово о полку Игореве без разделения написано. Ну, они же позже. Это же 11 век. Ну, это же было позже. Это... Ну, позже, да, но по идее они должны были уже более современно делить слова. Из-за этого много проблем. Вот из-за этого. Кто как разделит здесь сплошной текст. Сразу было понятно. Вот двоеточие, слово закончилось. Дальше слово начинается опять, дальше пока... Другое. Вот слово. Чтобы было конкретно видно, что слово вот такое-то. Вот закончилось, вот слово вот такое-то. И это проще было понять, что это такое, о чем идет текст. А когда вот так поделишь, да, слово «парку Игорева», вот так вот. Все по-разному интерпретируют. Да, правильно. Совершенно верно. В данном случае это было до того. То есть большая точка говорила, что это вот вообще конец всего, начало и конец. А вот двоеточие, это говорило, большая двоеточие, что это разделение слов. Угу. Ну, дальше потом я уже тут обратная точка, потом уже обратный вопрос знака там, и так далее. То уже на сегодняшний день, чтобы было понятнее. Вот я тоже тут написал. А в конце уже я показал, как это можно пользоваться. Вот, допустим. Сейчас. Как можно пользоваться? Да. Вот, допустим, Кыргыз тили, Темиркулу Металиев, Эль Акыны, вот его. По древнему, по древнему, на древнем этом написано, да? Написано на кыргызском языке, но алфавитом. Теми буквами. Древними. Да. Но думаю, что это только кыргызский метод отношения. Я взял туда Александр Сергеевич Пушкин, Анне Павловне Керн. То же самое. И написал, что это можно писать и так, как хотите. Я помню «Чудное мгновение». Да. Если бы этим пользоваться, пожалуйста, никаких проблем. Хоть это, хоть не это. Поэтому, когда я об этом думал, я думал, что чтобы и русским можно было пользоваться, и английским, немецким, французским угодно. Поэтому вот это вот понятие здесь, вот видите, в алфавите, есть понятие дифтонги. Ё, ю, я, ц, щ. В кыргызском языке такого нету. Но эти дифтонги я специально вставил для того, чтобы можно было перейти с русского языка, перейти сюда. Или английский, неважно куда. Вот я дифтонги так называю. Вот они здесь существуют. Для них тоже нашлось место. Да. А вот, скажем, мягкий знак и твердый знак в кыргызском языке нету. Ну, знаков нету, но произносится мягко или твердо. Да, потому что у нас грамматика такая. Но для того, чтобы правильно написать, тоже существуют отдельные слова. Не слова, буквы. Но буквы, опять же, оттуда взятые. Из древнего. Из древнего, да. Из древнего вот этого глоссария. В итоге я нашел два таких. Вот первое, сам словарь. Словарь, говорю, сам алфавит. И на основании этого алфавита вот раскладка компьютерная. Клавиатурная. Можно этим пользоваться. Можно ли сказать так, что вот сейчас большой такой вопрос, уже сколько он длится, 30 лет, да? Да. В 93 году приняли решение. И вот совсем недавно, по-моему, 9-10 сентября в Баку была большая конференция, и они приняли единый алфавит для тюркских языков. Это вообще-то не совсем правильно, потому что это не алфавит тюркских языков, это латинский вариант тюркского языка. Да. Как они думают? Ну, ближе к турецкому. Потому что если они считают, что это 80 миллионов человек, это остальные там небольшая часть, ну давайте будете пользоваться моими, нашими. Турецким алфавитом. Ну, называть его турецким не хочется, поэтому общий, они говорят, это общий. Но, правда, в 30-е годы у нас был тоже алфавит турецкий. Латинский. Он отличался, потому что в это время на латиницу перешли и они в 26-м году. Они позже перешли, чем кыргызы. В 28-м году они перешли, да. А мы перешли в 26-м вообще-то, в 27-м. И вообще-то у нас немножко несоответствие, потому что там свои люди этим занимались, у нас свои люди этим занимались. И в итоге где-то примерно 85-90% одно и то же. Но есть некоторые слова, не слова, буквы, которые отличаются. Там, допустим, у нас черточкой, допустим, да, и тогда, и здесь. А там с двумя точками. Умлаут. Да. Но когда пишешь, это же неудобно писать. А когда пишешь быстро через точку, легко. То есть через этот
легко пишется. Н то же самое. Но в турецком буквы Н нету. Поэтому приходится придумывать это. То есть нам не надо придумывать то, что уже было в 30-е, 20-е годы. Надо просто воспользоваться тем, что есть. Но турки же не хотят этого. Они хотят, чтобы это их было. Чтобы это не, то есть себя не заставлять ничего делать, заставлять других этим заниматься. Вот тогда я подумал, ребята, вот это наше. Исконное. Исконно наше. Это наше, как бы сказать, это наш приоритет. Это наш приоритет. Другие на это не могут претендовать. Но это наш приоритет. Если мы это скажем громогласно, что вот это есть, и есть сейчас, технически есть такая возможность, кто хочет, пускай пользуется, кто хочет учит, кто хочет не хочет. Это у каждого человека сам этот вопрос тоже решить. Другое дело, государство этим займется, это мне не особенно, я не могу понять, как это будет. А вот латиница, кириллица, вообще-то и то, и другое не наше. Вот наше. Понимаете? Если... Наши предки когда-то придумали, тысячи лет этим пользовались. Теперь мы все это выкидываем, берем кириллицу, а потом через сколько, 50-60 лет, в 40-м перешли же на кириллицу, да? Да. Через 70 лет все это выкидываем, снова переходим на латинский, которым 10 лет когда-то занимались. Да, да. Зачем нам вот эти все переходы, когда у нас есть исконно свой алфавит? Да. И тогда никто не может сказать «нет». Почему нет? Это же наше. Вот. Надо этим пользоваться. Другое дело, никто никого заставлять армяне не же пользуются своим древним Правильно, алфавитом. правильно. Грузины пользуются. Совершенно верно. Индусы пользуются. Совершенно верно. Так вот, почему говорят, Иврит то же самое. почему говорят так, это туда, сюда? Вот я говорю, не зря говорю, вот. У нас написание справа налево. Почему? Потому что все древние языки пользовались справа налево. Обратите на это внимание. Арабы, евреи, кстати, индусы, они справа налево все это пишут. А уже молодые языки уже стали писать слева направо. А почему справа налево? Потому что, когда высекаешь что-то, ты же не прав, ты же не левша ведь. Ты же правша, поэтому ты высекаешь. А когда высекаешь, ты же не видишь, что здесь написано. Только видишь то, что уже написано. То это высекаешь в другую сторону. Ты же не можешь высекать в ту сторону, ты же не видишь то, что пишешь. Поэтому, Так, поэтому справа налево получилось, конечно же, да. И поэтому арабы могли бы тоже сказать, мы живем в 21 веке, в 20 веке, мы можем вот так вот сделать. Нет. Евреи то же самое не захотели это делать. А мы почему должны Зачем переходить на латинский, когда у нас есть собственный алфавит? Вот и проблема. Ну, это же так трудно. И вот, а что, переход на латиницу будет легче, что ли? Никакой разницы нет. У нас осталось где-то 2 минуты. Технически никакой проблемы нет. Никакой Тем более компьютерная раскладка уже есть. Все есть. Все есть, абсолютно. Если я могу даже показать, как это делается, потому что были, конечно, и проблемы. Допустим, Word пишет только слева направо. Справа налево он не пишет. А пришлось... Это решено, да? Решено, конечно же. Но для этого пришлось пройти много-много проблем, потому что я стал думать, почему арабы пишут так же? Мне пришлось тогда поставить арабский вариант, но для этого арабский вариант надо будет знать, что такое арабский язык. Ну, этого мне никак не надо. Зачем мне это нужно? Нашел другие варианты, которые легко решаемы. Вот и все. Технически. Технически. Так, если у вас будут Вот какие-то вопросы... 1 минута где-то. Ну, Да-да. главный вывод, что есть древний алфавит, Да. собственный, наш, Да. исконный, мы сами это Да. придумали, Причем наши оно, предки. оно не просто надо создавать, он уже есть. Да. И технически уже все решено. А осталось только пользоваться, если кому надо. Никто никого не заставляет. Если кому интересно, пожалуйста, пользуйтесь. Вот и все. А говорить, что надо перейти на латиницу, потому что вот так, вот так. Нам все равно хоть куда перейти, если технический вариант позволяет это сделать. Нам все равно. А технически это возможно. Возможно. Поэтому лучше на собственный алфавит переходить, Совершенно чем верно. на какие-то, ну, скажем, какие-то кириллицы, латиницы или там арабицы Да, и да, так не далее. важно, да. Главное, что это у нас есть. Да. Спасибо вам Да. большое. У нас в гостях был Эмиль Асанов, эксперт по компьютерной лингвистике. Да, скажем так. Спасибо большое. Да. До свидания.